Всем привет! С Новым годом! В общем, находимся мы в поселке Мирный, где-то 1900 километров от Москвы. Ну, как видите, здесь никого, тихо и спокойно. Поселок достаточно такой цивилизованный, не бедненький. Здесь находится главная военная часть, где служил мой муж. Вот такой здесь есть особняк, крутой, я бы даже сказала.
Вот. Продолжаю вести репортаж. Ну а главное, что здесь тихо, спокойно, можно отдохнуть от Москвы, от суеты и от плохого воздуха. А еще главное, то, что сегодня 31 декабря. Вау! А вот это вот мощный, классный вертолет. Раньше летал, а сейчас это постамент. Памятник. Наша история. Всем привет! А привет с Крыма, с побережья Черного моря. Как видите, здесь пустынно, тихо, спокойно. Сегодня 31 декабря, и мы сегодня слушаем шум морского прибоя, наслаждаемся тишиной, спокойствием, никого нету. Почувствуйте, услышите шум моря, кто не рядом с нами. Вода чистейшая, чистейшая. Побережье красивое, дикое. Никого нету. Мелкие ракушечки. Вот. Вот уже долгое время гуляем мы здесь по пляжу. В поселке Мирном, недалеко от Евпатории. Вот этого безобразника отсюда никак не вытащишь. 31 декабря надо готовиться к празднованию. А этот тут дурака валяет. Вот этот вот. Вот этот покемон. Блин. О! Так что надо набраться силы, затащить его в машину и ехать. Сейчас поедем.
Смотри, Кого? до одного там. Наконец-то мы нашли лебедей. Оказывается, они здесь, на озере, около Евпатории. Ты брось им, Наташ. Вот они. Сейчас +3. Едят только почему-то хлеб белый. Мякоть. Наташ. Все, малыш в шоке. У меня все, Наташа.
смешного? Наташа, блин, направо, смотри.